надо вам написать, сколько жену мужа Кати, или как это. Викторовну тоже поздравил. Да что там Максим? Так, а мне же надо на работу одеваться. Так, ладно, это... Не буду ее будить, пусть спит. На работе позавтракаю. Так, детишки еще спят. Так. Да, они еще спят. Так, мне надо в 13 на работу. Сколько сейчас-то времени? О, нет, 12:39. Мне надо срочно собираться. Еще пока доехать до работы надо. Так, ну все, я пойду. А то еще опоздаю. Все, побежала. Но это, ты мне сказал. Утро уже. Привет, давайте знакомиться. Меня зовут Эмили. Мне 14 лет. Мама у меня Анастасия. Папу зовут Артем. Сестренка, вставай, мне надо тебя познакомить с подписчиками. Ее зовут Ева. Да, меня зовут Ева, мне 19 лет. Ева ходит на танцы. Вот даже ее костюмчик. Лукас, вставай. Ага, да. Меня зовут Лукас. Мне 11 лет. Можно я пойду? Иди. Так, ну вот. Я сегодня ухожу. И Ева тоже. А ты будешь одна дома. Ну, я к бабушке могу пойти. Блин, мне же сегодня так в 2 часа на танцы. Ну, как бы на каток. Так, вот одежда. Сейчас оденусь. Так, ну все. Мне надо еще ехать до этого катка. Все, тороплюсь. Все, я пошла. Ты костюм забыла? А, да, точно. А я пошел к репетитору на математику. Иди. Все, я пошел. Иди закройся. Пока. Ну вот, кошечка, я и ты остались только. Эх. Ты и тут только спишь да спишь. Ну вот, что я и говорила. Эх, пойду что ли переоденусь. Вот у меня сегодня танцев нет. Пойду что-нибудь приготовлю. Можно и покушать. Тупая морковка вечно падает. Так, у меня же еще молоко. Посуду, по-моему, потом. Кто это?